Здравствуйте, мои дорогие друзья, уважаемые подписчики и гости моего канала. Для тех, кому это видео попалось случайно, для тех, кто впервые наткнулся на мой канал, хочу представиться. Меня зовут Наталья Рой, и по воле Божьей я народный целитель на протяжении уже почти 5 лет. На моем канале можно найти множество роликов, энергетических сеансов, записи прямых эфиров, в которых мы боремся со всевозможными болезнями, устраняем болевые синдромы, снимаем зависимости и, стараемся всячески по мере своих скромных сил выставлять защиту от дурного глаза, от зависти, от скверны, от любого негатива. Сегодняшнее видео я записываю, так как давно к нему готовилась, но по стечению трагических обстоятельств в моей жизни, в частности, это был уход моей мамы 25 октября этого года. Это видео выходит только сейчас, хотя должно было выйти как раз в конце октября месяца. Но, к сожалению, человек смертен, и, как справедливо замечено, смертен весьма внезапно, а тем более, учитывая то, какая нынче болезнь правит миром, правит бал, так сложились обстоятельства. Но на этой грустной ноте мы оставим то, что прошло, и будем продолжать жить и бороться за то, чтобы наша жизнь становилась только лучше, а не хуже, чтобы нам жилось легче. И, собственно, как вы уже поняли из названия, сегодняшний энергетический сеанс будет посвящен наполнению, разблокировке, открытию, настройке, тонкой настройке ваших финансовых каналов. Что сегодня вам потребуется? Сегодня кое-что потребуется. Я попрошу вас из своего кошелька взять самую мелкую, какая у вас есть в наличии, и самую крупную, какая у вас есть в наличии, купюру. Их должно быть обязательно 2. По завершении сеанса вы положите их обратно в кошелек, и вот самую крупную нужно будет обязательно разменять и потратить на следующий день. А вот самую мелкую вам необходимо будет носить с собой в кошельке, никуда не выкладывая, не тратя и не разменивая, на протяжении 3 месяцев. То есть, учитывая тот факт, что сегодня у нас какое, дай бог памяти, 14 декабря, вот январь, февраль, март. До 14 марта вам эту купюру тратить будет нельзя. Потом, пожалуйста, можно. Дальше хранить ее смысла не будет, а тратить будет можно. В течение этих 3 месяцев она будет привлекать к себе постепенно, по нарастающей, всех своих собратьев. И младшие, и старшие себя достоинством. Итак, сейчас поставьте видео, пожалуйста, на паузу. Пойдите, возьмите кошелек и достаньте оттуда самую крупную, какая у вас есть в наличии, в личном вашем, и самую мелкую. Если у вас, допустим, только 20-ки в кошельке, просто 2 20-ки. Если, допустим, есть там 20 и 50, но я говорю о гривнах, предположим, в каждой стране своя валюта, то возьмите 20 и 50. 50 потратите, 20 пускай лежат в кошельке. И все так же точно касаемо рублей и долларов, евро, что у кого. Но это должна быть валюта того места, где вы живете. Это обязательно, чтобы вы могли потратить. А сейчас я прошу вас положить более крупную купюру с вашей стороны слева, более мелкую справа, от телефона, от ноутбука, от себя. Если вы телефон в карман положили, предположим, видеоряд не смотрите, а просто слушаете видео, то положите от себя на столе, в карман, в левый, в правый, перед собой, от компьютера слева, справа. Не имеет значения. Дальше просто откидываемся на спинку стула, кресла, где бы вы ни находились. Но желательно, чтобы вы сидели или лежали хотя бы что-то, чтобы вы находились в состоянии покоя и вас никто не потревожил. Откидываемся, закрываем глаза и наслаждаемся теми звуками, которые будем слышать на фоне.
Та мелодия и звуки, которые вы сейчас слышите, являются специально созданными мною лично биоритмами, импульсами, которые сейчас пробивают энергоблоки в вашем финансовом канале и со всех возможных законных источников привлекают в вашу жизнь финансовое благо. Вам могут предложить новую, перспективную, хорошо оплачиваемую работу. Вам могут выплатить задолженность по заработной плате или пенсии. Вам могут вернуть старые долги, которые давно не возвращали. Могут выписать премию, совершенно незапланированную и неожидаемую на работе. Может произойти что угодно позитивное, что принесет в вашу жизнь позитив, созидание и финансовое благополучие. Наш сеанс с вами окончен. Как я уже говорила вам в начале ролика, ту купюру, которая крупнее достоинством и лежала слева от вас, вы тратите завтра же. Но это касается сегодняшнего дня, если вы сегодня посмотрели этот ролик. Если вы посмотрите его, я не знаю, 1 января, то отсчитываете 3 месяца с того дня, когда вы этот ролик увидели. Не с 14 декабря, а конкретно с того дня, когда вы его нашли на просторах интернета и увидели. Поэтому обязательно досматривайте всегда мои ролики до конца. Пояснения, рекомендации я часто даю в конце роликов, чтобы было понятно, что делать, как это все делать. Так вот, купюру, которая лежала слева, завтра тратим, а ту купюру, которая меньше достоинством лежала справа, храним 3 месяца с момента принятия этого сеанса. Благодарю вас всех за уделенное мне время, за ваше внимание. Я желаю вам счастья, мира, любви, добра и света. Если есть желание записаться на личный расклад, диагностику негатива, либо на чистку по 7 церквям, на отливку лишнего веса с переносом на воск, то добро пожаловать в Viber, WhatsApp, Telegram плюс 38 050 643 29 84. До новых встреч, пусть хранит вас Всевышний. До свидания.